Меня зовут Лазиз Вагаев. Родился я 18 марта 1966 года в Чечне, в одном из самых горных сел Чечни. Как бы печально это ни звучало, очень отдаленное от цивилизации. Я помню, когда в 1983 году после школы я поступил в университет и начал рассказывать своим друзьям, сокурсникам, съехавшим со всех сел, что у нас не было ни телевидения, ни радио, ни света, ни электричества. Они даже не верили, думали, что я их разыгрываю. Семья наша была большая, нас было 9. Я самый младший из 5 братьев, 4 сестры. Только одна сестра была младше меня. То есть из 9 детей по возрасту я 8-й. И пошел я через 6-7 лет, как и все дети, в школу. Учился я очень хорошо, может быть, это нескромно звучит из моих уст. Я был, так сказать, учеником номер 1 в школе. В селе, конечно, жизнь, как я уже подчеркнул, была далеко не безоблачная. Надо было очень много работать и зимой, и летом. А я любил очень учиться, и тут у меня часто возникали конфликты с родителями, которых больше интересовало хозяйство, нежели моя учеба. Помню слова отца, а отец, кстати, был религиозный деятель, но очень просвещенный, развитый человек. У меня даже в советское время, хотя это было запрещено, занимался коммерцией, но тем не менее отец говорил, в нашем роду не было профессоров, и если ты не станешь, мы ничего не потеряем. Семья наша была довольно-таки зажиточная, далеко не из бедных семей, но все-таки в целом жизнь в селе, да и в советское время, она очень сильно отличалась от нормальной сегодняшней обеспеченной жизни, как в Европе, тем более даже в Чечне. Как я уже сказал, я очень любил учиться, начиная с начальной школы, но возможности для полноценной учебы в селе, к огромному сожалению, были весьма ограничены. Проблема была в том, что местных учителей почти не было, а те учителя-специалисты, которых нам направляли как с Грозного, так и из других регионов Советского Союза, долго там не задерживались из-за ужасных условий проживания в селе. Но, тем не менее, я делал то, что максимум возможно было в этих непростых условиях. Среднюю школу я окончил в 1983 году. И в этом же году я поступил в университет на филологический факультет по специальности преподаватель русского языка и литературы, чеченского языка и литературы. И тут я с первых же секунд, можно сказать, столкнулся с большими проблемами. В принципе, я ожидал эти проблемы. Как мной было сказано вначале, я был первый ученик в школе, а тут мои коллеги-студенты были из очень развитых населенных пунктов, из очень хороших школ, и разница уже чувствовалась. И это меня страшно угнетало. И, слава богу, в течение полгода-год я догнал. Я очень плохо говорил по-русски. Русский язык у меня в конце средней школы был для меня почти как китайский язык. У меня большие проблемы были еще с родным чеченским языком. Дело в том, что у нас в селе, да и во всем районе говорят на диалекте, который в корне отличается от литературного языка, чуть ли не как другой язык. И мне уже, будущему преподавателю чеченского языка и литературы, чтобы вообще не позориться перед всем миром, надо было чуть ли не как иностранный язык выучить свой родной чеченский язык. То есть с чеченским и русским языками я уже справился, можно сказать, на отлично в конце первого уже года учебы в университете. Когда после уже в конце первого учебного года в университете я уже делал очень хорошие успехи по учебе и, так скажем, набрал скорость и смотивирован был предельно, и потом пришлось уйти в армию. К сожалению, в то время забирали даже студентов, и тогда мне было 18 лет, и в армии я отслужил 2 года, вернулся
уже 20 лет с армией. И тут я перешел на заочное отделение, потому что надо было в селе родителям помочь. Я в городе уже не мог оставаться, хотя очень мне хотелось. Пришлось вернуться в село и устроиться в школу, работать учителем русского языка, литературы, чеченского языка, литературы в родном селе, в школу, которую я раньше окончил. К 30 годам я уже находился в Грозном, столице Чечни. В это время я начал интенсивно, начал я случайно, но потом включился, как всегда, интенсивно начал изучать английский язык. Можно сказать, я в течение нескольких месяцев выучил его до уровня, когда я мог уже работать более или менее переводчиком и преподавать английский язык. Just let me think a little bit about that, and we'll start in a minute or two. Okay? Okay. Just 1 or 2 minutes, and that's it. You need a break. Not because of being tired. No, because of it. Don't think so, please. Not because of it. I want just to concentrate on the ideas that I would like to talk about to the voters. И я устроился в 2 школах одновременно. Уже первая война шла, это было 95-96 годы. В 2 школах в Грозном, это 23-я школа и 46-я школа города Грозного. История моя изучения английского языка, она довольно-таки интересная. Я случайно начал его изучать. Один из наших родственников привел своего сына, который просто не хотел учиться, и мне надо было ему помочь и как бы вразумить его. Я хотел продемонстрировать ему, как можно легко изучать иностранные языки. Сам даже не догадываясь, насколько это легко и интенсивно можно освоить любой иностранный язык в течение короткого времени. И вдохновленный своим случайным успехом, я головой ушел в изучение английского языка. И это было в Первую Чеченскую войну, интенсивные боевые действия, бомбежка. Я помню, в подвале мы с 1-го этажа через прорубленное окно спустились все соседи в подвал. Мы при свечке сидим в подвале. При затишье все соседи или почти все выбегают. Потом, когда начиналась бомбежка или артиллерийский обстрел, вновь забегали туда в подвал. А я, не выходя, полностью сосредоточенный на изучении английского языка, при свечке изучал английский язык. Конечно, и это вовсе не означает, что я там без страха там сидел, но я понимал, что суета, беготня ничем не поможет. Лучше максимально забыться, максимально сосредоточиться на изучении иностранного языка. Работая учителем английского языка, где-то и учителем русского и чеченского языков, одновременно уже выучившись английскому языку, я начал переводчиком работать. В это время, это и логично, было очень много журналистов, правозащитников, гуманитарных организаций в Чечне и в Первую войну, и во Вторую войну. И тут мои знания английского языка оказались очень кстати. И, конечно, я головой ушел вот в эту работу. Хвалиться нехорошо, даже в целях попасть в парламент Австрии, это мы все знаем, но чтобы было ясное представление у слушателей, потому что может возникнуть ложное представление, слушая мой русский язык, который может быть далеко не безупречный, с акцентом, но английскому я выучился настолько хорошо и с точки зрения грамматики, произношения, что носители языка, в частности из Великобритании, слушая мой английский язык, думают, что я родившийся и выросший в Великобритании англичанин. До выезда еще из Чечни до 2004 года, разумеется, я был семейный, женат, у меня 3 детей. В 2004 году я покинул
к огромному сожалению, Чечню, и к огромному, еще большему сожалению, можно сказать, с тех пор ни разу не был в Чечне, очень скучаю по родине. В 2004 году я переехал в Европу из Чечни, точнее не из Чечни, а из Ингушетии. В 2004 году, уже с 1999 года, 5 лет я уже работал с этими международными организациями, правозащитными, гуманитарными, журналистами. И я переехал в Европу. Семью я оставил в Чечне, вместе невозможно было сразу. Семья переехала через 1,5 года, в 2006 году. И так переехал я в Австрию. И попал я в город Зальцбург. По 2008 год, 3 года, почти 4 года я учился в университете в Зальцбурге. Называется это нострификация, то есть сдача разницы. И это растянулось минимум на 3 года. Окончила университет в Зальцбурге, и опять беда. И работы не было, у них большая безработица, свои учителя в течение долгих лет ждут. Вот это называется Горуправление народного образования. Там мне показали длиннющий список учителей, которые долгие годы ждут работы и никак. Беда была в том, что каждый год численность детей сокращалась. Вот. И я переехал в Вену в поисках работы. Опять оставил семью, как в Чечне, свою семью. В Зальцбурге в Вену переехал. И в Вене уже продолжил свою профессиональную карьеру. Потом через год-полтора опять семья из Зальцбурга за мной переехала в Вену. И с 2008 года, с переездом, где-то до 2012 года я работал в различных школах Вены преподавателем английского языка, где-то переводчиком английского, немецкого языка. И одновременно я активно включился в правозащитную деятельность, общественную деятельность, потому что наши земляки, и не только наши, сталкиваются с большими проблемами социального характера, разного характера. И, конечно, мне никогда не хотелось, и я не оставался в стороне от общих проблем. Это как бы большая часть моей жизни, моей профессии, моей повседневной деятельности. И вот после 4-5 лет работы в различных школах, уже в начале 2012 года мы начали большой проект с государственной поддержкой и финансированием. Открыли в течение 1,5-2 лет большую сеть частных детских садов. Мы очень гордимся этим проектом. В рамках этого проекта мы собрали очень хорошую команду: австрийцы, немцы, украинцы, чеченцы, арабы, турки. Большая команда, примерно от 30 до 50 людей. И этот проект до сих пор работает, воспитание детей, и очень здорово, и очень эффективно. Несколько лет назад также мы уже открыли другую фирму, посредническую фирму, где мы начали оказывать услуги бизнесменам из разных стран, государств, которые хотят инвестировать, вести какие-то бизнес-дела здесь, в Евросоюзе. Этот проект у нас довольно-таки успешно набирает обороты. После того, как мы приобрели огромный опыт работы не только в Австрии, но и в других европейских странах, наш опыт, накопленный в течение долгих лет здесь, оказался очень кстати для тех, которые сюда приезжают, как уже сказано, из русскоговорящих стран, арабоговорящих стран, и не только, да и из англоговорящих стран, которым наш опыт, наша поддержка, наши знания здесь нужны. И вот этим проектом мы очень гордимся. Теперь о моей кандидатуре на парламентские выборы Австрии. Эта тема много-много раз поднималась в разных кругах, политических, общественных, научных кругах. Здесь последний, можно сказать, минимум 15 лет. Очень интенсивно обсуждалось. Очень многие австрийские коллеги, у меня есть большое количество австрийских друзей, и бизнесмены, журналисты, правозащитники, учителя из всех областей
областей. Я человек очень коммуникативный, общительный, очень мультикультурный. Я очень люблю завязывать отношения, налаживать отношения с разными людьми. Мне это очень интересно. И эта тема всегда поднималась. Всегда и все во мне видели вот такого человека, который мог бы успешно, легко сделать политическую карьеру. Но от всей души, искренне говорю, мне это не совсем нравилось. Я этого не очень хотел. Или вообще, можно сказать, не хотел. И если бы я этого хотел, и если бы мне это нужно было, я давным-давно мог бы начать карьеру. Какие-то шаги, какие-то пробные моменты были бы. Я этого не делал. Но так как уже люди многие просили, настаивали, и уже я чувствовал, уже многие разочарованы, что я не делаю этот шаг. И я сказал, ну хорошо, попробуем, сделаем. И, честно говоря, я не ожидал, забегая вперед, скажу, не ожидал такой поддержки, такой огромной из австрийского общества. То есть, когда у них своих кандидатов очень много, но во мне они видят кандидата намного сильнее, чем свои, которые родились, выросли здесь, поколениями живут здесь. И эта поддержка многого стоит. Что я могу предложить как кандидат в депутаты, как кандидат в парламент страны? В первую очередь, и это логично, будучи педагогом, будучи учителем языков, будучи из области образования, я предлагаю немедленные и кардинальнейшие реформы образовательной системы. Если эти реформы не будут проведены в ближайшее время, учитывая опыт, грандиозный, богатейший опыт соседних стран, и не только соседних стран, которые проводят эти реформы, нам нужно немедленно их провести. Если мы этого не сделаем, есть большая вероятность, я в этом нисколько не сомневаюсь, что Австрия столкнется в ближайшее время с большими проблемами. Австрия уже столкнулась с большими проблемами, и это ощущается на нашей работе, по нашему бизнесу и другим проектам и реформы. И бесконечные разговоры о том, что наша система, она хороша, она идеальна, и мы не нуждаемся в реформах, я имею в виду это консервативное мышление. С одной стороны, оно хорошо, консервативное мышление, то есть нежелание ничего менять, но с другой стороны, это может нас погубить, нас столкнуть с серьезными проблемами. В первую очередь, я предлагаю кардинальные, эффективные реформы области образования. И у меня есть много чего предложить. Это большая тема. Я могу подробно, детально, на очень ясном, понятном языке изложить, что я имею в виду и насколько они будут эффективны, что они даст и что может получиться, если мы такие реформы не проведем. Также у нас огромные проблемы здесь с налогообложением. Система налогообложения также далека от идеальной. И из-за этого, как и следовало ожидать, очень многие бизнесмены, которые в течение долгих лет делали довольно-таки успешно бизнес в этой стране, уезжают в другие страны, в частности Китай и другие страны. И это очень тревожный сигнал. И немедленно надо что-то делать. Надо менять не только систему налогообложения, но и всю систему, бизнес-систему, систему экономики. И потому что эта система экономики, так же как система медицины, система образования, она устарела. Она давным-давно устарела. Она эффективно действовала 20, 30, 50 лет назад, но сегодня надо делать решительные, конкретные шаги во всех областях. У нас много проблем, ужасно много проблем в области медицины. С одной стороны, конечно, медицина Австрии считается одной из лучших в мире, и это очень отрадный факт, это нас всех радует. Но и вместе с тем, то, что наши люди, пациенты, граждане Австрии в течение долгих месяцев должны ждать врачей в своей очереди, это совершенно неприемлемо. И есть огромное количество людей, недовольных этим.
И постоянное объяснение чиновников, что нам не хватает врачей, уже граждане не верят этому. Можно просто увеличить количество студентов, просто дать побольше нагрузку медицинским образовательным учреждениям, и через 5, максимум 10 лет будет больше, чем достаточно врачей. А одна из целей, на мой взгляд, я в этом убежден, почему этот вопрос не решается, просто-напросто какой-то круг врачей, они хотят очень много заработать, а если будет достаточно врачей, они этого не могут сделать. Я баллотируюсь от партии «Демократический альянс Австрии». На немецком звучит «Demokratisches Bündnis Österreich». Это новая партия, молодая партия. Она создана в 2016 году, 8 лет назад. Там есть очень хорошие кандидаты, очень образованные, опытные из различных областей жизнедеятельности страны. И эта партия минимум в течение последних 5 лет тоже убедительно, так же как и другие, предлагали мне выступить в качестве кандидата от этой партии. У меня были предложения от многих других партий, очень больших партий, я их не буду называть из политкорректности, но наши убеждения расходятся с некоторыми полностью, поэтому я не согласился. Согласился только выставить свою кандидатуру от имени этой партии. Масс-медиа и как работает масс-медиа в Австрии – это очень большой и болезненный вопрос. Дело в том, что масс-медиа в Австрии, к огромному нашему сожалению, слишком зависимы от политических кругов, от партий. И это совершенно неприемлемо. Мы должны немедленно поменять эту атмосферу, эту ситуацию. Масс-медиа должны работать не в угоду отдельным политическим группам и партиям, у которых далеко не благородные цели, а должны работать во благо общества. И это можно сделать. Надо просто кардинальным образом пересмотреть эту систему и действовать как настоящее реально демократическое государство. Потому что общество очень недовольно поведением и действиями многих средств массовой информации в Австрии. Это напоминает очень часто не совсем цивилизованную обстановку. И в некоторых случаях доходит до того, что наши масс-медиа действуют как в банановых республиках. Австрия, к нашему счастью, одной из самых цивилизованных, продвинутых, развитых стран во всех отношениях, и масс-медиа должны соответствовать этому статусу государства. Я и мои коллеги по партии, мои друзья, так же как очень многие, можно сказать, абсолютное большинство в этом государстве, мы прекрасно осознаем, что мы вступили в очень нелегкую борьбу с теми политическими кругами, которые убеждены в том, что только у них есть право управлять государством, что только у них есть право издавать законы. Мы прекрасно осознаем, что мы в самом начале очень трудного, тернистого и сложного пути. Мы прежде всего с огромной надеждой ожидаем от общества осознания того, что нам необходимы изменения, что в такой обстановке прогресс невозможно, возможен гарантированный регресс. И как только общество это осознает, то сразу пойдут изменения. В этом нет никаких сомнений. Наша программа, наш подход, наша концепция, наша философия – это то, чего ждет абсолютно большинство нашей страны. И мы готовы предложить свое видение развития нашего государства и процветания нашего государства. Судьи в Австрии всех уровней, особенно высшие судьи, должны быть независимы. Есть много вопросов о статусе независимости судей. Действительно ли они на практике независимы, как это заявлено официально? Это большой вопрос и требует
тоже серьезного рассмотрения. Вопрос независимости судей. Когда судьи так или иначе, а в некоторых случаях очень зависимы от государственных структур, от чиновников, от много чего и кого, это неприемлемо. Это сильнейший удар по системе демократии, по правам человека, и эту ситуацию надо также самым серьезнейшим образом менять. Значит, мы демократическое государство, но демократия, как это, к сожалению, часто бывает, и в том числе здесь в Австрии, она не должна быть только на бумаге. Она должна быть в реальной жизни. И граждане должны чувствовать настоящую демократию и жить в настоящей демократической стране. Принципы демократии, они известны, общеизвестны, и они должны соблюдаться. Одной из важнейших частей демократии – это строгое соблюдение прав человека. Как человек, работавший в течение долгих лет, последние лет 30, с известнейшими в мире правозащитными организациями со всего мира, я прекрасно понимаю и разбираюсь как профессионал в системе правозащиты. И права человека должны соблюдаться. К сожалению, ситуация с правами человека в Австрии далеко не идеальная. Есть очень много проблем, когда права человека нарушаются, причем иногда в очень грубой форме. Одним из признаков, доказательством этому является обращение жалобы людей, граждан Австрии, в Международный суд по правам человека. Это означает, эти люди прошли 3 инстанции в Австрии и не добились справедливости и обращаются в Международный суд. Это позор, унижение и стыд для страны, которая заявляет, что она одна из самых демократических стран. И это количество жалоб, к сожалению, не сокращается, с каждым годом увеличивается. С этим надо немедленно что-то сделать. Иначе мы можем приобрести статус недемократического государства, где самым грубым и бесчеловечным образом нарушаются права человека. Одни декларативные заявления по поводу того, что у нас права соблюдаются на высшем уровне, этого недостаточно. Есть много дел, мы можем эти дела поднять, и сколько дел рассматривается от граждан Австрии в Международном суде. И эта тема очень болезненная и очень важная для настоящей демократии нашей страны. Я владею 5 иностранными языками: английский, русский, чеченский, немецкий и арабский. Я работал преподавателем, как уже говорил в начале нашей беседы, преподавателем 3 языков: английского, русского и чеченского, как на своей исторической родине, лет 20-25, и 5-6 лет минимум в Австрии. И как человек, владеющий многими языками и, соответственно, хорошо знающий культуру русскоговорящих стран, не только культуру, историю, обычаи, нравы этих народов, а также историю, обычаи, нравы, современную жизнь стран англоговорящих, благодаря знаниям английского языка, английской литературы, а также хорошее знание исламского мира, Ближнего Востока, благодаря знаниям арабского языка и будучи мусульманином, а также мой грандиознейший опыт в области прав человека и мой характер, мой тип, когда я люблю общаться с разными народами, с разными культурами, с разными религиями, я являюсь, если не идеальной, но почти идеальной фигурой, которая может объединить этих людей, потому что в Австрии живут, работают огромное количество национальностей. Мы именно являемся объединяющим, связующим звеном. К огромному сожалению, многие политические партии строят свою карьеру на
противоречиях между разными культурами, национальностями, государствами и сталкивая их, и таким образом очень аморально, безнравственно делают свою карьеру. Это совершенно против наших принципов, это бесчеловечно, это аморально. Мы считаем, мы глубоко убеждены, что Австрия многокультурная страна, она может и должна оставаться такой. Именно будучи многокультурной, можно достичь огромных успехов, потому что именно те культуры, те нравы, обычаи, опыт, знания, которые с собой привезли в эту страну люди из разных стран, национальностей, религий, культур, если это правильно, отбросив в сторону националистические, российские настроения и желания, если все это использовать во благо государства, Австрия действительно может показать образец того, что действительно мы можем жить в многонациональной стране. И это был бы прекрасным образцом для всех народов и для Европы. И это очень актуально, потому что сегодня многие политики российского толка, шовинистического толка рвутся к власти, крайне правые, которые представляют собой большую опасность не только для Европы, но и для всего человечества. На вражде, на столкновении, на кровопролитии, на войнах мы не достигнем прогресса, не достигнем счастья. Только вместе живя, уважая друг друга, любя друг друга, понимая друг друга, находя именно прелесть, интерес в этом многообразии, только так мы можем достичь прогресса и оставить прекрасное и стабильное будущее для наших детей, для последующих поколений. Я и мои друзья, мои коллеги по партии, мы действительно реально готовы бороться за права людей. Мы не будем действовать в угоду политической конъюнктуре. Да, это не всегда выгодно, это да, иногда противоречит частным интересам политиков. Но если мы искренне во имя народа, во имя соблюдения их прав, их интересов работаем, то мы действительно так и должны действовать. И я заявляю со всей ответственностью от имени всех коллег по партии, от себя лично, что мы сделаем все возможное, чтобы права были не только на бумаге, но и реально соблюдались и защищались здесь, в Австрии. Как уже сказано, кардинальные изменения, эффективнейшие изменения, реформы во всех сферах жизнедеятельности страны, не только на теоретическом уровне и на реальном практическом уровне, с соблюдением этих прав в реальной жизни. Один из самых главных пунктов нашей программы, не только с точки зрения политической деятельности, с точки зрения строжайших моральных и человеческих принципов, моих личных и также моих коллег по партии, мы сделаем все возможное, чтобы решительным образом покончить с предубеждениями, открытой враждой, ненавистью, которые существуют, к огромному сожалению, в этой стране в отношении мигрантов, в отношении беженцев. Граждане Австрии, вне всяких сомнений, должны иметь равные права и равные шансы. Если люди уже получили гражданство, независимо от того, из какой страны они приехали, независимо от того, к какой национальности они прежде относились, независимо от вероубеждений. И самое главное и важное, независимо от одежды, есть ли у них головной убор или нет, верующие или неверующие, независимо от всех этих факторов, права должны быть защищены одинаково. Равные права и равные возможности. К сожалению, возможности получить рабочие места для мигрантов или с мигрантской биографией – это непросто, это крайне тяжело. Если два специалиста, родившийся, выросший австриец
и приехавшие, получившие гражданство, то очень часто, почти во всех случаях, предпочтение отдается австрийцу, родившемуся и выросшему здесь, нежели другому, который приехал сюда, который по своей квалификации, по опыту, по знаниям может во много раз превосходить австрийца, родившегося здесь и выросшего, но предпочтение отдается так называемому настоящему австрийцу или австрийке. Это, конечно, очень грубое, болезненное и обидное нарушение прав человека. Стереотипное мышление в обществе в отношении бывших мигрантов, беженцев, людей разных национальностей, культур, стран – это совершенно неприемлемая обстановка, и мы должны сделать все возможное, чтобы улучшить эту ситуацию лучшим образом. Последние годы катастрофически быстро растут цены на различные услуги, товары, но заработные платы не растут. Это крайне усложняет жизнь людей. Надо сделать все возможное или стабилизировать цены, или, соответственно, повышать заработные платы. Индексация, которая проводится, она не соответствует реальной ситуации на рынках. И это граждане ощущают каждый день, кто ходит в магазин за теми или иными товарами, которые ходят в магазин за теми или иными товарами, прежде всего за товарами первой необходимости, понимают эту ужасную разницу. И с этим надо как можно быстрее что-то делать. Арендная плата также очень быстро растет, если люди могут себя ограничить, как-то сократить свои расходы в отношении каких-то продуктов, даже в отношении продуктов первой необходимости, то люди не могут выйти из своих жилищ и жить на улице. И ужасной нашей ситуации заработные платы, они эквивалентны арендной плате, и это совершенно неприемлемо. Начали. Уважаемые избиратели, дорогие друзья, дамы и господа, на сбор так называемых Unterstützungserklärungen, к сожалению, осталось совсем немного. Всего лишь несколько дней. Мы просим вас убедительно проявить активность, сделать от вас все зависящее, чтобы оставшиеся дни мы собрали необходимое количество Unterstützungserklärungen. От вас не требуется больших жертв. Это всего лишь полчаса, максимум 1 час, сходить в магистрат, заполнить бланк и подписать. И таким образом мы попадем в список кандидатов в парламент. И там уж мы вам обещаем убедительную победу и активное участие в деятельности парламента.